Добрый день. Bonjour. Так, мы продолжаем ламрим. Donc on continue l'étude du lamrim. Мы уже находимся на стадии изучения пути высшей личности. Здесь это устремление или устремленность к пробуждению, или бодхичитта. Et nous sommes à l'étape qui concerne de la voie qui concerne les personnalités d'envergure spirituelle supérieure. Et là, en ce moment, nous sommes à l'étude de la bodhicitta ou de l'esprit d'éveil. Мы сейчас рассмотрим то, как следует, или технику, наверное, зарождения, выработки, культивации бодхичитты или устремленности к пробуждению. Бодхичитта – это не просто добрый настрой. Современные буддисты очень любят направо и налево всех хороших людей или людей, которые кажутся хорошими, обзывать бодхисаттвами. Бодхичитта – это именно устремленность к пробуждению. И ее с большим трудом культивируют. Есть редкие люди, у которых она спонтанным образом вырабатывается. Но это довольно редкий случай. Итак, мы, собственно, рассматриваем технику культивации, выработки, зарождения бодхичитты. И здесь наиболее известные два способа. Один из них называется «7 причин плодов», второй называется «Замена себя на других». Мы начали рассмотрение техники, которая называется «7 причин плодов». Donc là, en fait, on est en train d'étudier les techniques, les manières qui peuvent nous permettre de faire naître et de cultiver la bodhicitta. Et en fait, la bodhicitta, c'est pas juste d'avoir de bonnes intentions, c'est quelque chose qui est beaucoup plus fort, beaucoup plus puissant. Et aujourd'hui, c'est vrai que les bouddhistes ont tendance à avoir des bodhisattvas un peu partout, alors que non. Il faut vraiment avoir à l'esprit que la bodhicitta, c'est cette aspiration à l'éveil. Et c'est quelque chose qui est difficile à cultiver, qui est difficile à entretenir. Alors parfois, il arrive que cette bodhicitta soit spontanée, mais il faut avoir à l'esprit que c'est quelque chose de très rare. Et aujourd'hui, donc, nous étions arrêtés à ces différentes techniques de faire naître et comment engendrer l'esprit d'éveil. Et ici, il y a deux manières qui peuvent nous aider à le faire. La première qui est appelée les 7 causes et effets, et la deuxième qui est l'échange de soi-même avec autrui. Donc aujourd'hui, nous allons continuer l'étude de 7 causes et effets. En fait, il y a 6 causes et un effet, mais on les appelle 7 causes et effets. Здесь мы рассмотрели что в 7 причинах и плодах все вращается вокруг великого сострадания. И то, что это великое сострадание важно и в начале, и в середине, и в конце. И сейчас мы подошли к тому пункту, когда описывается, как остальные из 7 причин и плодов относятся к этому состраданию. То есть, что из них является причинами этого сострадания, а что является результатами. Et
Donc nous avons vu la dernière fois dans ces 7 causes et effets qui traitent de la grande compassion, pourquoi il est important de faire naître cette grande compassion au début, au milieu et à la fin. Et aujourd'hui, nous allons voir comment les autres causes-effets sont les causes ou bien les effets de cette compassion. Donc, est-ce que ce sont les causes ou les résultats de cette compassion? Мужчина напомнить. И потом... Ну да, 7 причин плодов – это… Так, какие названия тут даны? Должно быть представление обо всех существах, как о матерях. То есть первое – это осознание всех существ своими матерями. Второе – это осознание доброты этих матерей по отношению к нам. Третье – это как бы развитие чувства, желания их отблагодарить, то есть благодарности. Из этого чувства благодарности вырабатывается уже наверное, ее можно назвать как бы симпатизирующая любовь, что ли. То есть это чувство приятия. Ощущение, что существа приятные. И на самом деле это все-таки желание того, чтобы эти существа были счастливы. Искреннее желание. Из этого уже или на основе этого, или при наличии этого, это чувство как бы усиливаясь уже преображается, либо же добавляется новое чувство сострадания. Если любовь – это желание наделить счастьем, то сострадание – это избавить от страданий. Следующее – это ответственное решение. То есть именно я наделю этих существ счастьем, именно я, а не кто иной, избавит их от страданий. Не кто-то другой, там, далекий, неизвестный, а именно я должен это сделать. На мне лежит этот груз ответственности. И уже на основе этой как бы ответственности, собственно, зарождается устремленность к пробуждению бодхичитта. Donc, quelles sont ces 7 causes-effets? La première, c'est le fait de considérer que tous les êtres ont pu ou sont nos mères. Le deuxième, c'est le fait de réaliser la bonté que ces mères ont eue envers nous. Le troisième, c'est ce sentiment de reconnaissance qui apparaît de cette bienveillance et de cet amour qu'on a reçu de leur part. Et cela se transforme en fait dans un amour que l'on pourrait caractériser comme ça, un amour affectueux. Cet amour de donner ce désir que ces personnes soient, que tous les êtres soient heureux. C'est le fait de vouloir donner son cœur aux êtres comme on le donnerait à un enfant. Sur cette base va se développer ou ce sentiment va se transformer en compassion. Et la compassion, c'est vraiment cette idée de vouloir libérer les autres de la souffrance. L'amour, cet amour affectueux, c'est le fait de vouloir qu'ils soient heureux. Et sur cette base, va se développer ce qu'on appelle responsabilité universelle ou intention supérieure, qui signifie que, en fait, c'est ce sentiment que c'est moi et personne d'autre qui va m'impliquer pour libérer tous les êtres de cette souffrance.
Et sur la base de cette intention supérieure ou responsabilité universelle va naître l'aspiration ou l'aspiration à l'esprit d'éveil. Мгм. М. И перед тем, как приступить к словам Цункапы, сначала посмотрим на слова самого Будды по этому вопросу. Et avant d'étudier les paroles de Tsongkhapa, on va tout d'abord voir ce que disait Bouddha lui-même à ce sujet. Так, это, по-моему, сутра вопросов Дриштираш, это Ракши. Ну ладно, хранителя сторон. Хранителя сторон. Мгм. Там сказано, в силу того, что они, то есть существа, не знают не ведают пустоты, покоя и нерожденности, существа или скитальцы блуждают, ну, имеется в виду в сансаре. И тот, кто обладает великим состраданием, с помощью сотен методов и уловок их освобождает. Там стихами, поэтому немножко сложно получается. Et donc dans le sutra des questions du gardien des côtés, il est dit, parce que les êtres ne connaissent pas la vacuité, la paix et la non-naissance, alors les transmigrants errent dans le samsara. Et celui qui a la grande compassion, grâce à des centaines de méthodes, peut les libérer, ou les libère. Alors c'est écrit en vers, donc mais là on ne peut pas rendre avec les vers. То есть все существа, заполняющие собой все пространство, не ведая действительного положения явлений или таковости дхармата, не зная этого, не ведая этого, блуждают в сансаре. Для того, чтобы они узнали это, поняли это, необходимо с помощью сотен всевозможных методов и уловок, хитростей им разъяснить эту дхармату. А для этого необходимо знать или понимать как бы наклонности этих существ, способности, помыслы, желания, как явные, так и скрытые. Это как подсознание получается. И если не знать этого точно, не понимать точно как бы устройство этих существ, каждого по отдельности, то даже если и разъясняешь им дхарму, это не приносит как бы должного результата.
Поэтому очень важно досконально знать устройство этих существ. Способы мышления, это как явные, так и скрытые. А такое знание присуще только лишь всеведению. То есть необходимо обрести всеведение. А про это уже говорится в Тантре Вайрачаны. Тантре Абхисамайи Вайрачаны, наверное, даже так правильно будет. Абхисамайи. Абхисамайи Вайрачаны. Абхисамайя Вайрачана. Угу. Это дальше. Потом поговорим. Donc pour tous les êtres qui emplissent tout l'univers, ces êtres ne connaissent pas la véritable nature des phénomènes dharmatu. Et en fait, ils errent à cause de cela dans le samsara. Et afin qu'ils comprennent quelle est la véritable nature des phénomènes, on peut le leur expliquer en ayant recours à des centaines de méthodes et même de ruses. Et pour être à même de leur expliquer quelle est cette véritable nature des phénomènes, il faut savoir exactement, il faut comprendre dans les moindres détails, toutes les subtilités, quelles sont les capacités, quels sont les souhaits, quels sont les fonctionnements de tous ces êtres, que ces souhaits soient conscients ou inconscients. Et si on ne sait pas exactement comment chaque être fonctionne, comment il va quels sont ses souhaits conscients et inconscients, même si on leur explique ce qu'est la véritable nature des phénomènes, on n'obtiendra pas les résultats escomptés. C'est pour cela qu'il est absolument indispensable de savoir comment fonctionnent tous les êtres. Et ce savoir, il nous est donné que lorsqu'on atteint l'omniscience. Et pour obtenir, et c'est pour cela qu'il faut absolument arriver et obtenir à l'état d'omniscience et obtenir cette omniscience. Et c'est expliqué dans le tantra de Abhisamaya Vairocana. Здесь Будда дает наставление Ваджрапани, а Ваджрапани является как бы владыкой, властелином Якши. Якши, они могут находиться где угодно, но всегда прячутся и зачастую кажутся невидимыми. То есть они таятся. Возможно, это как бы уже, как сказать, облегендаренное, что ли, превращенное в легенду отношение или представление о местном населении, дравидийцах, коренном населении Индостана. Когда захватчики Арии пришли туда, большинство местных вырезали, дравидийцы прятались от них в джунглях, таились. Это где? Индостан. Индостан? Индия, ага. Индостан. Индостан. Местное население, темненькие товарищи, прятались от захватчиков беленьких товарищей, которые с севера понаехали. Вот. И так хорошо прятались, что у ариев сложилось, как бы мифологизировалось представление о них, как о таких существах, которые не совсем люди, хотя и антропоморфные. Они могут стать невидимыми прямо внутри комнаты, а так они живут где-то там в джунглях, сами они пузатые карлики, женщины у них очень красивые, и все они не носят другую одежду, кроме как золотых украшений. Ну, это представление о якшах. Итак, вот владыка якш, таящихся,
Собственно, так как Будда и обращается к Ваджрапани, владыка таящихся. Это великое знание, эта великая мудрость возникает из корня сострадания, возникает от причины бодхичитты и доводится до совершенства с помощью методов. Сейчас. Что это великая мудрость. Эта великая мудрость возникает из корня сострадания. Возникает из причины или от причины бодхичитты и доводится до совершенства методами. Et donc dans ce texte, le Bouddha explique à Vajrapani. Et Vajrapani, en fait, c'est le souverain des yakshas qui sont des êtres qui peuvent être partout, mais qui sont invisibles, qui se cachent. Et dans la légende, en fait, ça fait référence dans la légende, lorsque les Aryas sont arrivés en Inde, dans l'Indistan, il y avait ces habitants, les habitants locaux, qui se cachaient, qu'ils n'arrivaient jamais à voir. Et ils sont arrivés à la conclusion que, en fait, ces êtres, ils n'étaient pas complètement humains, qui vivaient dans la jungle, que leurs femmes étaient très belles, qu'ils étaient vêtus d'or. Et donc Vajrapani, c'est le souverain de ces yakshas, de ces êtres invisibles. Et dans le texte, il dit que la sagesse, cette sagesse, elle apparaît sur la base de la... Владыка таящихся. Hein? Владыка таящихся. Да? Que c'est le souverain de ceux qui se cachent. Ah, вон как она. Le souverain. Извини. Donc que cette sagesse, elle apparaît sur la base de la racine de la grande compassion, et après cela entraîne, et c'est la cause de l'apparition de la bodhicitta. Et ensuite, on atteint la perfection grâce en ayant recours aux différentes méthodes. И таким образом, опять же, бодхичитта является как бы особой причиной состояния Будды или пробуждения. Об этом в устройстве дерева говорится. Сутра устройства дерева. Сын благородное дитя. Бодхичитта подобно семени всех дхарм Будды. Дхармы Будды имеется в виду свойства, качества Будды. Бодхичитта подобно семени всех дхарм Будды. Свойства. Всех его качеств, всех его особенностей. То есть поле, удобрение и прочее для ячменя или риса являются общими причинами. Таким же образом, отречение, истинное воззрение являются общими причинами для 3 видов бодхи. То есть имеется в виду состояние архата Шравакаяны, состояние архата Пратека Будаяны и, собственно, состояние архата Махаяны или совершенного Будды. Вот 3 бодхи.
Все три на самом деле являются бодхи. А семечко ячменя является особой причиной ростка ячменя. Таким же образом, бодхичитта является особой причиной состояния Будды, пробуждения. И если стремишься обрести как результат состояния Будды, то необходимо развить в себе его причину, бодхичитту. А эта мысль, это мышление, наверное, зависит, в свою очередь, или возникновение этого мышления, выработка этого мышления зависит от своего корня, сострадания. Поэтому сострадание называется, или показывается, объясняется, как называется, наверное, лучше, корнем пути Махаяны. И поэтому важно понимать, что это уже просто как пояснение к следующему тексту. Поэтому важно понимать, что все остальные причины и плоды, о которых мы говорим из 7 причин плодов, являются либо причинами, либо результатами, плодами великого сострадания. Et donc c'est ainsi qu'en fait la bodhicitta, c'est la cause particulière qui nous amène à l'éveil ou à la bouddhéité, à l'état de Bouddha. Et dans le Sutra des tiges, il est dit fils, la bodhicitta, pareil à la graine et la bodhicitta est pareil à la graine de tous les dharmas du Bouddha. Ici, les dharmas, ce sont toutes les qualités ou les particularités du Bouddha. Donc, de la même façon que le champ ou les fertilisants sont les causes générales pour le riz ou pour de l'orge, de la même façon, le renoncement et la vue juste seront les causes générales pour la grande seront les causes générales pour les 3 types de bodhicitta, que ce soit la bodhicitta des arates du Shravakayana ou de ceux du Pratikabuddhayana ou ceux du Mahayana. Et la graine et l'orge, quant à elles, sont les causes particulières qui permettent à la pousse de l'orge ou du riz de se développer. Et là, de la même façon, la bodhicitta est la cause particulière qui permet d'atteindre l'état de Bouddha. Et si le résultat est la bouddhéité, à ce moment-là, il est indispensable d'en développer la cause. Donc, cette cause, comme on l'a dit, cette cause particulière, c'est la bodhicitta. Et il faut ainsi cultiver cette pensée qui, elle, prend sa source ou prend racine dans la grande compassion. Et c'est pour cela que cette grande compassion, elle est vraiment la base, la racine de la voie du Mahayana.
Et c'est pour cela qu'il est absolument important, et c'est pour cela que tout ça, c'est important de le comprendre. Et lorsque l'on va voir quelles sont les différentes causes et effets, et les relations de cause à effet pour cette grande compassion. Итак, что нам по этому поводу Цункапа рассказывает? Et maintenant, on va voir ce que dit Tsongkhapa à ce sujet. Как другие причины-плоды становятся причинами или плодами сострадания? Рассмотрим, каким образом причины-плоды от первого осознания существ матерями до четвертого, любви включительно, являются причинами пятого сострадания. Donc, c'est le deuxième paragraphe. Comment les autres causes-effets sont les causes ou les effets de la compassion. Donc, nous allons étudier comment les causes, à partir de la première, donc la reconnaissance des êtres comme nos mères, jusqu'à cet amour affectueux, sont les causes de la compassion, qui est le cinquième point. Если усердно размышлять о страданиях существ, обычно возникает некоторое желание, чтобы они избавились от страданий. Но чтобы желание возникало легко, стало сильным и постоянным, надо, чтобы существа имели милый и приятный сердцу образ. Ведь если страдание приходит к ближнему, мы не можем этого стерпеть. Если страдание приходит к врагу, мы радуемся. А если страдать приходится человеку, который нам ни враг, ни близкий, или у которого нет ни приятного, ни неприятного образа, коннотации нашей, то мы обычно остаемся равнодушными. Donc si l'on médite longuement sur la souffrance des êtres, on finit par ressentir l'envie qu'ils se libèrent de cette souffrance. Mais pour que ce sentiment apparaisse facilement, qu'il devienne permanent et puissant, il faut que les êtres aient d'emblée une apparence agréable et bonne. En effet, si l'on voit un proche souffrir, cela nous est insupportable. Mais si l'on voit un ennemi souffrir, on se réjouit. Et si une personne qui n'est ni amie ni ennemie souffre, qui nous est quelque part, alors en général, on reste indifférent. Когда существо дорого, насколько его любим, настолько и нестерпимы для нас его страдания. То есть, чем сильнее мы его любим, тем сильнее мы сопереживаем его страдания. Если любовь мала или умерена, степень его страдания нетрудна, а если очень... Если любовь мала или умерена, стерпеть его страдания нетрудно. А если очень его любим, даже ничтожные его страдания становятся совершенно невыносимыми для нас. Когда видим страдающего врага, не только не возникает желание, чтобы он избавился от страдания, а приходит неприязненная мысль: пусть еще больше страдает, пусть не избавляется от страданий. И от большей или меньшей неприязни зависит большее или меньшее удовольствие от страданий врага. Et quand un être nous est proche, l'intolérance que l'on aura pour ses souffrances sera à la hauteur de l'amour qu'on lui porte. Si l'amour est faible et modéré, il n'est pas difficile d'endurer ses souffrances. Alors que si l'on aime beaucoup cette personne, les souffrances qu'elle peut ressentir, même infimes, nous deviennent intolérables. Lorsque nous voyons un ennemi souffrir, non seulement nous n'éprouvons pas l'envie de voir ses souffrances cesser, mais la pensée hostile suivante apparaît, mais qu'il souffre encore plus, qu'il ne se libère pas de ses souffrances. Et en fonction de la force de notre animosité, on ressentira plus ou moins de plaisir de ces souffrances. Видимо, в процессе естественного отбора наших предков чаще выживали те, кто
устроен вот таким образом. И успевали дать потомство те, кто больше сопереживал ближнему, тому, кто кажется слабее, и старался как бы помогать тем, кто казался слабее и имел более приятный облик. Возможно, поэтому нам кажется, что дети имеют более приятный облик, чем взрослые. Нам кажется, что у взрослых людей более грубые черты. Ну и дети тоже чаще пользуются тем, что вот они слабее, или они изображают из себя более слабых, манипулируя взрослыми. Ну, как бы то ни было, это скорее все-таки наше именно физическое устройство здесь во многом зависит. Ладно, это не важно. Мы действительно, наверное, так устроены, да. Природно, что мы будем ощущать вот эти чувства именно в этих условиях. Ну, как описано, да, то, что приятное, вот мы более склонны. Сопереживать тому, кто приятен и кажется слабым и страдающим. Et c'est certainement, dans la manière dont on a évolué, on a souvent plus facilement, c'est tel que c'est décrit, on a plus souvent on éprouve des sentiments d'affection ou agréable pour des personnes qui ont un aspect agréable, qui nous sont proches et qui nous paraissent faibles. Plutôt, c'est pour ça on a toujours ce sentiment envers les enfants qui paraissent toujours si charmants parce qu'ils ont des traits qui sont pas marqués, et ce sentiment de bienveillance que l'on ressent, il fonctionne comme ça de génération en génération. Отсутствие же чувства нетерпимости или радости от страдания того, кто не враг, не близкий, результат отсутствия дружелюбия или неприязни. То есть равнодушие от равнодушия. Безразличие от равнодушия. Et l'absence de sentiment d'intolérance ou de joie devant les souffrances éprouvées par un ami ou un ennemi sont le résultat soit de la bienveillance ou de la haine. Et en fait, voilà, en fait, quand on est indifférent, on est indifférent. Раз так обстоит дело, то есть раз мы таким образом устроены, это следует использовать. Раз так обстоит дело, все существа созерцаются как родные, чтобы вызвать чувство дружелюбия к ним. А ближайший родственник – это мать. Поэтому первое, что мы созерцаем, что мы делаем, это созерцание существ как своих матерей. А второе – это уже осознание их доброты. Третье – благодарность к ним. Все это вызывает дружелюбие и любовь по отношению к ним. А любовь, четвертое, это отдавание сердца существам как единственному ребенку. То есть желание наделить счастьем. Это есть совершенный плод той триады. Из которой рождается сострадание. То есть созерцание существ как своих матерей, осознание их доброты и благодарность – это вот триада, от которой рождаются два плода – любовь и сострадание. Et donc, puisque la situation est telle qu'elle est la suivante, telle qu'elle a été décrite, on va
méditer sur tous les êtres et on va les voir comme étant des proches. Et ceci, on le fait afin de ressentir de la bienveillance pour eux. Et comme la personne la plus proche est la mère, c'est pour cela que premièrement, on va méditer sur le fait que tous les êtres sont comme nos mères. Deuxièmement, on va réaliser leur bonté. Troisièmement, cela va faire naître le sentiment de reconnaissance que l'on éprouve, et ce sentiment de reconnaissance va faire apparaître de la bienveillance et de l'amour. Et quatrièmement, l'amour, cet amour affectueux, le fait de donner son cœur aux êtres comme on le donnerait à son enfant, accompagné du souhait qu'il soit heureux, est le fruit parfait de cette triade, de laquelle va naître la compassion. Et donc, c'est vraiment ces 3 points, le fait que tous les êtres soient comme nos mères, réaliser leur bonté, et ce sentiment de reconnaissance qui fait apparaître la bienveillance et l'amour, et c'est sur cette triade que va naître la compassion. Во французском комментарии там сказано, что вот здесь в русском переведено, что любовь – это плод той триады. Сейчас, подождите, мне надо найти. Ага. Извините. Любовь этой триады, любовь является плодом этой триады, из которой, то есть из триады, рождается сострадание. То есть получается, что из этой триады рождается и любовь, и сострадание. По вот этому переводу. А у тебя скан старого перевода? Я имею в виду тот, который двухтомник, но первое издание. Потому что это уже 7-й двухтомник. Он другой немного. Здесь тебе дословно... у тебя русского там нет? Наверное, уже обновили. А там непонятно? Нет, здесь они о триаде там нет, это больше вот комментарий о том, что если мы будем развивать свой ум на базе 4 первых пунктов, тогда уже выработается двойное желание большой любви и большого сострадания. Просто в оригинале тут любовь является результатом этих 3. И вот дальше указание, так в тибетском нет ни пола в указании это тот, это та, тут все-таки больше похоже на то, что на эту любовь показывает. И эта любовь уже порождает сострадание. И потом он хотя между ними и нет причинно-следственной связи, уже дальше он об этом говорит. Но тут он говорит, что все-таки не те 3 порождают сострадание, а любовь порождает сострадание. Хотя в комментарии дополнительно говорится, что следующие слова о том, что хотя между любовью и состраданием
не прослеживается, как тут сказано, между любовью и желанием существом счастья и состраданием причинно-следственная связь не очевидна, и тем самым он как бы, Цонгкапа, все-таки говорит, что сострадание из тех трех тоже вырабатывается. Что те три вырабатывают и любовь, и сострадание. Но конкретно словами Цонгкапа этого не говорит. Хотя вот в переводе получается, что они заставили его сказать. Donc là, c'est des précisions entre le texte original et dans les commentaires. Donc on regardait parce que c'est pas très clair si la compassion naît de l'amour ou bien si l'amour est le résultat des trois causes précédentes. Et finalement, dans les commentaires, on laisse sous-entendre que ce lien entre l'amour et la compassion, il existe bien évidemment, mais que cette compassion, est-ce qu'elle va naître des trois causes précédentes ou bien est-ce qu'elle va naître que de l'amour? Donc là, on fait dire à Tsongkhapa que finalement, cette compassion va naître de la triade, mais en fait, c'est pas dit clairement. Donc, mais finalement, on arrive quand même à la compassion. Вроде бы в этом месте он все-таки сам говорит, что из которого, то есть или любовь, из которой этой триады, из которой, так по-русски вроде получается, что которая должна относиться к триаде. Ну ладно, неважно. Между любовью, то есть желанием существам счастья, и состраданием, то есть желанием того, чтобы существа избавились от страданий, причинно-следственная связь не очевидна. Но Минамаса Дейнас Маршеве Васу Кемиба. А значит, что? Не знаю, просто шум. Значит, сознавание существ своими матерями и остальные два из трех предметов освоения являются основой обоих. Любви, желание существам счастья, и сострадания, желание существам избавления от страданий. Поэтому надо усердствовать в них. В тех трех имеется в виду. В тех трех. Осознание существ как своих матерей. Три первых. Et donc, le lien de cause à effet entre l'amour, qui correspond au souhait que tous les êtres connaissent le bonheur, et la compassion n'est pas aussi clair. Donc le fait de percevoir les êtres comme ses mères, ainsi que les trois autres points à assimiler, sont la base des deux. Donc premièrement, on a l'amour, cet amour affectueux qui correspond au souhait que les êtres connaissent l'amour, et la compassion qui est le souhait que les êtres se débarrassent de leur souffrance. Et c'est pour cela qu'il faut être très attentif aux trois premiers points, c'est-à-dire méditer sur le fait que tous les êtres sont comme nos mères, réaliser leur bonté et réaliser ce sentiment de reconnaissance que l'on éprouve à leur égard et qui fait apparaître la bienveillance et l'amour. О таком созерцании существ своими родственниками для зарождения устремленности наставляли учитель Чандракирти, почтенный Чандрагамин и учитель Камалашила. Теперь рассмотрим, каким образом шестое ответственное решение и седьмое устремленность являются плодами пятого сострадания. Может Et méditer sur le fait que tous les êtres sont comme nos proches, afin de faire naître l'aspiration à l'éveil, fait l'objet d'enseignements du maître Chandrakirti, du vénéré Chandragomin ou encore du maître Kamalashila. Et voyons donc maintenant comment la résolution exceptionnelle ou cette intention supérieure, encore appelée responsabilité universelle, et l'aspiration
à l'éveil résultent ces deux points qui sont les 6e et 7e de la compassion qui est le 5e. Ну тут учитель Чандракирти, имеется в виду, давал такие наставления в тексте, комментарий на 400-ю, Чандрагамин в письме к другу, а учитель Камалашила в средней ступени созерцания. Чандrakirti Чандракирти в комментарии на 400-ю. Hein? В комментарии на 400-ю. Ага. Чатукстава. Et en fait, ces explications, on les retrouve dans Chandrakirti les a données dans le commentaire sur les 400 stances, Chandragomin dans la lettre à un ami et Kalamashi Не к другу, а к ученику. à son К другу, disciple, это Нагарджуна написал. à son disciple et Kamalashila à les étapes intermédiaires de la méditation. Может возникнуть вопрос. Если сострадание зарождается благодаря освоению этих этапов, стало быть, его вполне достаточно, чтобы возникло желание достичь состояния Будды ради блага существ. Зачем же еще ответственное решение? Ответим. Безмерную любовь и сострадание, желание, чтобы существа были счастливы и не знали страданий, Шаравакам и Пратигабуддам тоже присущи. Но принятие на себя ноши, создавать счастье и избавлять всех существ от страданий, есть только у махаянистов. Поэтому необходимо породить ответственное решение, то есть особую решимость, наделенную мощью сострадания. Et donc la question suivante peut surgir. Mais si la compassion naît grâce à la maîtrise de ces étapes, alors il est tout à fait suffisant que l'on ait envie d'atteindre la bouddhéité pour le bien de tous les êtres. Et pourquoi avons-nous besoin de ce 6e point, de cette résolution exceptionnelle ou de cette intention supérieure? Et nous répondons, l'amour inconditionnel et la compassion sont le souhait que tous les êtres soient heureux et ne connaissent pas la souffrance. Mais cela est aussi propre aux Shravaka et aux Pratyeka Bouddha. Alors qu'il n'y a que les Mahayanistes qui prennent sur eux la responsabilité de faire le bonheur des êtres et de libérer tous les êtres de la souffrance. Et c'est pour cela qu'il est indispensable de faire naître ce sentiment, cette résolution exceptionnelle ou cette intention supérieure, c'est-à-dire une intention ou une résolution qui va être imprégnée de la force de la compassion. Значит, недостаточно желать, чтобы все существа обрели счастье и избавились от страданий. Необходимо самому, всем сердцем нести ответственность за осуществление этого, по которой, то есть по этой ответственности и отличаем, по наличию этой ответственности и отличаем махаянистов от немахаянистов. Et donc ça signifie qu'il n'est pas suffisant de souhaiter que tous les êtres atteignent le bonheur et se libèrent de la souffrance. Il est indispensable que soi-même, du plus profond de son cœur, nous prenions la responsabilité de cette réalisation. Et c'est ce qui fait la différence entre les mahayanistes et les non-mahayanistes. В вопросах Сагарамати
говорится: представь, Сагарамати, что некий купец или домохозяин имеет единственного сына, любимого, красивого, милого, безукоризненной внешности. Однажды этот сын, прыгая и скача по своему ребячеству, падает в отстойную яму. Когда мать и родственница видят его в яме, они горько плачут, рыдают по поводу случившейся беды, но лезть в отстойную яму, чтобы вытащить ребенка, не решаются. Затем прибежавший отец видит своего единственного сына в яме. После некоторого замешательства он, горя желанием вытащить сына, влезает, не чувствуя отвращения, в отстойную яму и вытаскивает сына. Отстойная яма, здесь цитата заканчивается. Отстойная яма здесь символизирует трикосмия, единственный ребенок существ, мать и родственница, Шравак и Пратикабудд, которые видят тонущих в сансаре существ, плачут и рыдают, но вытащить их не могут. Купец-домохозяин символизирует Бодхисаттву. Et dans le sutra des questions de Sagarmati, il est dit: imagine-toi, Sagarmati, qu'un marchand a un fils unique, adoré, beau, agréable, avec une apparence parfaite. Un jour, ce fils, en sautant et jouant, tomba dans une fosse septique. Lorsque la mère et une des proches le voient dans la fosse, elle se met à pleurer à chaudes larmes à cause de ce fait, mais ne se risque pas à aller dans la fosse pour sauver l'enfant. Puis arrive le père qui vient d'accourir et qui voit son fils unique dans cette fosse. Après un moment d'hésitation, il, plein de désir de sauver son fils et sans ressentir de dégoût, il entre dans la fosse septique et il en sort son fils. Donc ici, la fosse septique, elle symbolise les trois mondes du samsara, celui du désir, de la forme, du sans-forme. Le fils unique symbolise les êtres. La mère et les proches symbolisent les Shravakas et les Pratyekabuddhas, qui, voyant les êtres qui se noient dans le samsara, pleurent et se lamentent, mais n'arrivent pas à les en sortir. Et le marchand, lui, il symbolise le bodhisattva. Я точно не помню, то ли это Цидандам Бабакша, наш учитель в Монголии, то ли кто-то другой объяснял, что здесь под матерью подразумеваются мамки, вот эти няньки. А? Няньки, ну вот кого мамками называли раньше. То есть не, собственно, как биологическая мать, а мамки это как бы няньки, которые ухаживали за ребенком. Поэтому они, мол, не lèzent туда в воду, а просто смоют и плачут. Et la Matengo ne se souvient plus qui exactement, soit c'était son maître ou un autre, mais qui disait en commentant ce sutra que là, quand on parle de la mère, en fait c'était une mauvaise traduction. On parle de la nourrice, plutôt. Ouais, je t'accorde. Et donc que c'était les nourrices et non pas la mère, et c'était pour ça qu'elle sautait pas dans la fosse comme le père. Но с другой стороны, здесь может иметься в виду не то, что они не хотят или не решаются, а скорее они не могут, им сил не хватит, или роста, или еще чего-нибудь. Они просто, если полезут за ним, могут сами погибнуть. Et ici, c'est pas parce que elle saute pas dans cette fosse. Pas parce qu'elles ne le veulent pas, elles le souhaitent, mais soit parce qu'elles n'en ont pas les capacités, elles sont soit trop faibles et que si jamais elles tombent là-dedans, elles n'arriveront pas à en ressortir. То есть Шравакам и Пратикабуддам присуще только сострадание, подобное состраданию матери к своему единственному любимому ребенку, упавшему в яму. Ну, странно звучит все-таки это. Да, я тоже, когда переводила, мне было как-то...
То есть вот это объяснение Центральной Бакши все-таки то, что это мамки, а не просто Ну матери. да. Так и напишем. Понятие становится не совсем родной ребенок. Мгм. Мне кажется, матери тебе все равно, утонет она, не утонет, она полезет туда. Я попрыгнула. Mhm. Et ici, de nouveau, donc les Shravaka et les Pratyeka-Buddha éprouvent non seulement éprouvent seulement la compassion qui est propre à celle qu'éprouve la mère pour son enfant unique adoré qui tombe dans une fosse. Et là, de nouveau, on se dit, c'est pas une mère, elle sautera. Mais donc c'est pour ça, on revient aux commentaires qu'on faisait précédemment, c'est certainement plutôt une nourrice à laquelle on fait référence. Но на основе сострадания должно быть порождено ответственное решение о принятии ответственности за освобождение существ. Et c'est sur la base de cette compassion que doit naître ou se former cette résolution exceptionnelle ou cette intention supérieure de prendre la responsabilité de libérer tous les êtres. Когда зарождается помысел об освобождении существ, думаем, в моем теперешнем положении я не способен привести к цели даже одно существо. Даже если достичь одного из двух типов архатства, Шавакаяны и Пратикабудаяны, я был бы способен осуществить цель свободы лишь для некоторых, но никого не смог бы привести ко всеведению. То есть даже обладая всеведением, бывает, мы сейчас говорим всеведение, а так на самом деле всеведение бывает всяко разное. В основном три вида. Всеведение, так называемое всеведение основ, это, можно грубо сказать, как бы знание того, как все существует и как устроено. И так, второе, это, наверное, всеведение путей. Либо же знание основ, знание путей. Пути – это то, как следует доскональное знание всех стадий развития существ. Знание всех путей, как шаваков, так пратикабуд, так и бодхисаттв. И, собственно, всеведение или супервсеведение – это уже знание всего, знание особенностей всех существ, помимо знания как бы предыдущих. Вы докуда прочли я не смогу довести до всеведения, да? Да, Ага. но никого не смог бы привести ко всеведению. Да, ага. Donc, lorsque naît l'intention de libérer les êtres, on pense la chose suivante. Bon, dans mon état actuel, je ne suis pas capable d'amener à l'éveil ne serait-ce qu'un être. Mais si j'arrive à atteindre un des deux types d'Arat, celui du Shravakayana et des Pratyekabuddhayana, je serai capable d'atteindre la libération pour quelques-uns, mais je n'arriverai pas à les amener à l'omniscience. Et donc ici, peut-être il est important de préciser qu'il y a trois types d'omniscience. Il y a l'omniscience qu'on pourrait appeler l'omniscience
de la base, c'est-à-dire cette connaissance de comment tout existe, comment tout est organisé. La deuxième type d'omniscience, c'est l'omniscience des voies, des étapes, c'est-à-dire le fait de savoir quels sont tous les stades de développement des êtres. Et ici, des étapes de développement des Shravaka, Pratyekabuddha et des Bodhisattvas. Et après, le troisième type, c'est la super omniscience, qui est en fait le fait de connaître, de savoir quelles sont toutes les spécificités de tous les êtres, et cette omniscience qui s'ajoute aux deux omnisciences précédentes. Знание основ – это как бы всеведение шраваков. Поэтому, если мы достигнем состояния архата Шравакаяны, то мы будем знать это все и будем знать свой путь, который мы прошли. И если какое-то существо обратится к нам, то мы сможем сказать ему о своем опыте. Второе знание путей, его обретают и Праtyeka-будды. Поэтому, опять же, если кто-то обратится к Праtyeka-будде, возможно, он расскажет ему, он может рассказать о том, как проходить пути, так как он знает все пути, пусть не на своем опыте, но он может рассказать, если существо будет просить его, расскажи мне, как пройти путем Шравакаяны, он ему расскажет, как пройти путем Шравакаяны. Если существо спросит, как пройти путем Праtyeka-будды, он ему это расскажет. И даже если существо спросит о Бодхисаттва-яне, Праtyeka-будда может и об этом рассказать. Я сейчас очень сильно утрирую, очень сильно упрощаю, для того, чтобы было понятнее. Даже если сам не проходит. Да. Но если существо не просило об этом, не говорил, я хочу пути, сам Праtyeka-будда зачастую может не понять, что действительно нужно этому существу. А вот всеведение дает уже возможность понимать само это существо и, исходя из особенностей этого существа, объяснять или пути, или состояние, или какие-то основы уже так, как ему это необходимо. И так, чтобы это ему было понятно. То есть, если Праtyeka-будду, скорее всего, спросит о чем-то, то он, скорее всего, это объяснит. А вот архат Бодхисаттва-яны, то есть Будда, возможно, вместо кажущегося всем понятным объяснения словами, может просто по лбу щелкнуть. При этом для того существа, для кого это было предназначено, это будет наиболее понятное объяснение. А может просто жест какой-то сделать, может просто посмотреть в сторону или закатить глаза или замолчать. То есть Будда может красноречиво молчать. Вот исходя из этого и получается, что два первых архата, Шравакаяна, Праtyeka-будда-яна, они могут помогать, вроде бы, но немного все-таки это ограничено. Они могут помогать тем, кто к ним непосредственно обращается, кто с ними как-то связан, тем, кто находится рядом. И опять же ограничено. А вот как бы безграничную помощь может оказывать, или это свойство уже Будды, совершенного Будды.
Это его суперспособность. Это Superhéros. Donc ici, si l'on reprend ces trois types d'omniscience, donc l'omniscience de la base, qui est le fait de savoir comment tout existe et tout est organisé, c'est cette omniscience des Shravaka. Et donc, si un arhat du Shravakayan, il sait quel est son chemin, il sait quel est comment il l'a parcouru. Et si un être s'adresse à lui, alors il pourra lui expliquer quel chemin il a emprunté. Après, le deuxième type d'omniscience, qui est celui des voies, c'est celui qui est propre à la rate du Pratyeka-Buddhayana. Et si un être s'adresse à lui, il pourra lui expliquer quelles sont les voies. Lui, il a la connaissance de l'ensemble des voies, même s'il ne les a pas toutes empruntées. Et il pourra raconter à cet être, voilà, même si ses connaissances sont théoriques, il pourra lui expliquer quelle est la voie des Shravaka, quelle est la voie des Pratyeka-Buddha, et il pourra aussi lui expliquer quelle est la voie des Bodhisattvas, même si lui-même ne chemine pas sur cette voie. Mais si on ne le lui demande pas, eh bien, le Pratyeka-Buddha, il va pas le dire parce que il n'a pas cette capacité de comprendre quels sont les besoins de cette personne. Il faut vraiment qu'on s'adresse à lui et qu'on le lui demande pour qu'il puisse lui partager ses connaissances, bien que certaines soient encore théoriques. Et alors, après, quand on arrive au troisième type d'omniscience, qui est la super omniscience, donc là, c'est celle qui donne la possibilité de comprendre quels sont les besoins de tous les êtres sans qu'ils aient à le demander. Et pour cet être, c'est... ouais. Voilà, oui. Et lui, il voit exactement quels sont les besoins des êtres et il va pouvoir leur donner des indications qui seront les plus adaptées à leurs demandes, qui seront complètement compréhensibles. Et c'est cette omniscience du Bouddha qui fait que cette transmission, en fait, le fait de donner à la personne ce dont elle a besoin pour sa compréhension, ça peut se faire avec différents gestes. Ça peut des fois être juste un geste ou le fait de lever les yeux au ciel, ou bien encore de faire un geste qui sera exactement ce dont la personne aura besoin à ce moment donné. Et en effet, ça peut aussi juste être le silence, car le Bouddha sait se taire avec éloquence. И чтобы не объясняли архаты... Извините, я не закончила. Пардon. Я остановилась, мне так понравилось, что вот это красноречивое молчание Будды. Pardon, j'ai oublié la dernière partie. Et en fait, c'est vrai que les deux premiers types d'arhat, ils peuvent aider les êtres, mais l'aide qu'ils peuvent leur accorder est limitée. Et il faut, c'est l'élément qui est important, il faut que les êtres s'adressent à eux en formulant une demande. Alors que l'aide que peut donner le Bouddha, cette aide est illimitée. Et en fait, c'est quelque part cette super capacité qu'il a et qui est donnée par cette omniscience de type 3. То есть архаты Шравакаяны и Пратикабудаяны могут привести все-таки к состоянию свободы, имеется в виду к нирване, но не к совершенному пробуждению.
опять повторим текст. Даже если достичь одного из двух типов архатства, я был бы способен осуществлять цель свободы, то есть нирвана имеется в виду, лишь для некоторых, то есть ограниченного числа существ какого-то, близких, малого числа. Но никого не смог бы привести ко всеведению. Но ведь существ бесконечно много. Кто же сможет осуществить все их временные и конечные цели? Приходим к выводу, что такая способность, суперспособность, имеется лишь у Будды. А тогда зарождается желание достигнуть состояния Будды ради блага существ. Et donc, les Shravaka et les Pratika Buddha, ils peuvent aider les êtres à atteindre la paix, donc atteindre le nirvana, mais ils ne peuvent pas les aider à atteindre l'éveil total. Et si l'on reprend dans le texte, même si j'arrive à atteindre un des deux types d'Arhat, celui des Shravaka et des Pratika Buddha, je serai capable d'atteindre la libération pour quelques-uns des êtres, ceux qui sont proches, ceux qui me l'auront demandé, mais je n'arriverai pas à les amener à l'omniscience. Mais le nombre des êtres est incalculable, et qui pourra donc réaliser leur bonheur temporaire et ultime? Et donc, nous arrivons à la conclusion que cette capacité est propre au Bouddha. Et alors, naît en nous le soin d'atteindre la bouddhéité pour le bien de tous les êtres. На этом пока остановимся. On va s'arrêter là. Большая тема начинается. Уже, собственно, техника развития бодхичитты. Et on va s'arrêter là pour aujourd'hui, parce que la prochaine fois, on va commencer, ça va être un gros chapitre qui est vraiment, on va entrer dans les techniques de développement de la bodhicitta. У нас осталось немного времени. Если есть вопросы. Alors, on s'arrête là pour aujourd'hui, mais on a encore un peu de temps. Donc, est-ce qu'il y a des questions? Viens vers le côté, sinon j'entends pas. А следующий раз мы пока не знаем, да? Я думаю, скорее всего, через неделю. То есть 25-е, там дальше какое? 28-е, значит, 3-е, 4-е, или как это? 5-е? 4-е. Donc la prochaine fois, ça sera le 4 février. 4 февраля в это же время. Ah, toujours à la même heure. Je ne sais pas si je dois poser cette question-là, mais en fait, on doit... Я не знаю, должен ли я задать этот вопрос, но... on parle de la bonté de la mer, que dans les psychoses, il y a un effet, on doit penser à la bonté de la mer. Потому что мы говорим о том, что мы должны думать о доброте матери. Et j'ai déjà entendu ça. Comment on fait quand, avec nos parents, on a c'est pas tout lisse en fait. Ils ont fait des choses bien et des choses moins bien. Et quand on pense à la bonté de la mère ou des parents, on a ces idées-là qui viennent aussi quand on a nos perturbations. И как тогда справляться в тех случаях, когда с нашими собственными родителями не все гладко, и вот не все так, то есть есть какие-то препятствия, нельзя просто так себе представить доброту матери. Это имеется в виду во взаимоотношениях. Que c'est dans les relations. Oui. Да, взаимоотношения. Ага. Parce qu'en fait, je pense au karma. Parce que когда я думаю о карме. Mais ça, c'est quand je suis posé, en fait. Когда вот я в таком состоянии вот спокойном. Si j'ai des perturbations, de l'excitation, un peu de colère, ça, je l'oublie. Ага, если вдруг у меня возникает какие-то чувства, там, недовольствие, ярость, это чувство, оно сразу пропадает, то есть оно мешает. Alors,
je me dis, je peux faire des purifications. То есть я могу как-то попытаться очистить, процесс очищения, Et après, je sais pas. и потом я уже не знаю, как с этим разобраться. По-моему, первое, что, сначала то, что дальше у нас будет уже, собственно, техника. Après, on passera à la technique, ce qu'on verra la prochaine fois, mais Это выравнивание en fait, отношения ко всем существам. cette technique, ça va d'abord être, dans un premier temps, arriver à avoir un sentiment, ce sentiment d'équanimité envers tous les êtres. То есть сначала мы их как бы в нейтральный вид приводим. Parce que tout d'abord, on va amener, en fait, on va développer un espèce de sentiment neutre envers l'ensemble de tous les êtres. А потом Et après, уже как бы дорисовываем их, окрашиваем в положительный какой-то вид. et après, cette neutralité, on va la transformer dans quelque chose de positif. Традиционно и в текстах все время говорится о матери как о самом близком друге. Et c'est vrai, dans les textes, on parle, souvent on décrit la mère comme l'ami le plus proche, comme l'être le plus proche. И вообще-то хорошо было бы, если бы мы воспитали в себе эту сильную любовь и благодарность по отношению к матери, в силу, как бы, исходя из En fait, il faut... каких-то причин, таких как, например, именно благодаря этой женщине мы сейчас имеем возможность изучать дхарму. Если бы она вела себя каким-то неподобающим образом во время беременности, во-первых, если бы она не забеременела, или вела себя каким-то странным образом во время беременности, все 9 месяцев мы могли умереть. Если бы она совершала какие-то роковые ошибки, так сказать, для нас роковые. Возможно, ей было бы легче без нас. Но, несмотря на то, что мы больше ей причиняли трудностей, тем не менее, она сохранила нам жизнь. Опять же, а дальше уже, когда человек рождается, тут у многих людей разные условия. Кто-то вырастает благодаря доброте той же женщине, которая его родила, с кем-то другие условия происходят. Если сложно выработать вот это чувство матери, то в целом, конечно же, можно взять за основу образ того, кто в этой жизни был для нас ближайшим другом, того, кого мы в этой жизни больше всего ценим, как своего того, благодаря кому мы вообще живы, кто нас вырастил, воспитал. Et en fait, c'est vrai qu'il faut arriver à développer peut-être ce sentiment de reconnaissance basé sur le fait, on peut se dire, tiens, en fait, c'est grâce à cette femme qui est ma mère que je suis là aujourd'hui. Parce qu'en fait, elle aurait très bien pu, c'est l'attitude qu'elle a eue pendant sa grossesse, pendant ces 9 mois, elle aurait très bien pu faire des choses qui auraient fait que je ne serais pas née. Donc déjà, rien que le fait qu'elle nous ait portés pendant 9 mois et qu'elle nous ait donné naissance et que grâce à cela, on puisse étudier le Dharma,
ça nous permet de développer ce sentiment de reconnaissance. Ou bien encore de se dire, une fois que l'on est, que l'on est né, hein, une fois que l'on est né, après, si c'est difficile d'avoir ce sentiment envers sa propre mère, pour des raisons ou parce qu'on n'arrive pas encore à développer ce sentiment de bienveillance envers tous les êtres, parce que les relations ont été compliquées, on peut très bien prendre quelqu'un qui vous a été très proche, quelqu'un qui vous a accompagné, voilà, qui vous a donné énormément, et ça peut être quelqu'un qui est très très proche et avoir ce sentiment envers lui. Ça peut être pas forcément la mère en tant que mère. Voilà, donc là il y a 2 étapes, la reconnaissance du fait qu'on est quand même né et qu'on soit pas mort en chemin, et le fait après que ce soit un être proche, qui n'est pas forcément la mère, peut-être quelqu'un qui vous a éduqué, enfin. Опять же, как мы для практики в какой-то мере выдумываем образ гуру, то есть идеализируем его, также мы могли бы идеализировать и мать. Et pour la pratique, de la même façon qu'on idéalise le gourou pendant les pratiques, hein, ben de la même façon, on peut idéaliser l'image de la mère pour développer cela. То есть, да, это образ, это не обязательно тот конкретный человек, получается, или как? Ну, мы можем немножко приоторвать этот образ, взять за основу конкретного человека, и важно ведь выработать это чувство, и потом уже вернуть этому человеку можно будет. En fait, on peut utiliser cette image et en prendre un bout pour pouvoir la partie qui va permettre de développer ce sentiment, et puis après, une fois qu'on aura avancé, le recoller en fait sur la personne entière. Voilà, prendre des... Если мы можем принять этого человека со всеми его недостатками, как он есть, это здорово. Нет, мы сначала идеализируем, и потом потихоньку натягиваем как бы этот образ на него. Так, чтобы не цепляться. Если нас очень сильно все-таки коробят недостатки человека, мы пока временно отделяем от недостатков, все это создаем, и уже когда мы выработали это чувство, мы обратно его возвращаем. Par exemple, si là il y a des défauts, il y a des choses qui gênent, ben, à ce moment-là, cet être, la mère, on peut lui prendre juste les morceaux positifs et travailler sur ce sentiment en se focalisant que sur les aspects positifs. Et puis une fois qu'on sera arrivé à ce sentiment de reconnaissance, eh ben, on pourra l'englober entièrement avec ce sentiment de reconnaissance, défaut compris. Mais pour la pratique, on peut prendre un petit bout, prendre que ses meilleurs côtés. Ça peut aider. Спасибо. Пожалуйста. Ага, тогда на этом пока закончим. Alors on s'arrête là, c'est bon?